Так. Денис Васильевич варит. Видите, какая красота тут. Для всех тех, кто спрашивает, делаем ли мы ремонт трубок, да, делаем. Аргонная сварка есть, варим на месте, изготавливаем на месте. Никуда мы не отправляем. Если только что с других сервисов привозят нам трубки для того, чтобы мы заварили, отремонтировали, кому-то магистрали изготовили, чтобы установить в своем сервисе. Мы делаем все здесь, на Бауманке, все на месте. Можно даже все при вас.